годы наконец-то настал этот день. Аж 10 лет пришлось мне это ждать. Но это было не так мучительно, как может показаться, ведь эти все 10 лет на самом деле пролетели как один. Первое, что я хочу сказать, это спасибо за то, что ты рядом. Спасибо, что делаешь мою жизнь более яркой. Потому что ведь даже самый серый осенний день Москвы с тобой — это как солнечный день в Италии. Родная, хочу, чтобы ты была полностью уверена в том, что всегда буду стараться удивлять, смешить, превращать рутину во что-то интересное. Вот, спустя даже чуть больше 10 лет все так же тебя люблю. Спасибо, что ежедневно терпишь мое нытье, что мне что-то болит, и я сейчас умру. Хоть это на самом деле не так, но иногда ладно, это так. Одним словом, отныне тебе никуда не деться. Надеюсь, наша любовь просуществует до конца веков. Хотелось бы сказать, что судьба на нашей стороне, ведь она нам дала целых 2 шанса для того, чтобы мы обрели счастье друг в друге. Люблю тебя. Назад, а у тебя мурашки по коже.